Колян. <laughs> Злякав, да? О, это хорошо. Ха... Ну, ну, чё? Ну, это значит, что ты сейчас еще больше будешь меня уважать, практически любить, и все сразу сам меня отдашь. Так, Нет? Не, не. чё, не? Не, ну, тогда это значит, что ты какие-то не такие русские. Потому что у них это работает в обязательном порядке. У них, если ты хочешь что-то кому-то донести, ты, ну, обязательно должен сначала испугать. У! День Орешника. Новое оружие России. Аналогов в мире нет. В Киеве паника. В Вашингтоне повисла пауза. Россия ответит на удары по своей территории новым видом ракет. В мире нет аналогов. Нет и ПВО, способное сбить наш Орешник. Кому пора готовиться к прилетам? Какие характеристики у оружия нового типа? И что, значит, слова президента ответ всегда будет? Ну, так а в чем новость-то? Мы до всех ваших аналогов нету. Які ми не можемо збити, ми до них уже привичні. Ми ж спочатку розповім, не могли збити Калібр, потім ми не могли збити Онікс, потім ми не могли збити Х-22, потім ми не могли збити кінжал, потім ми не могли збити циркон. Час до цього списку всього-навсього додався який-то там «Скворечник» Ілі як там його. Яким попугать мир можна тільки рівно до того моменту, поки не всплеєш що ви там його такого перепаяли. А поскольку воно вже потихоньку починає вспливати, ну. Можете попотешаться сейчас своим умом и сообразительностью. Путин восхитился скоростью и результатом разработки системы Орешник. Российская система Орешник является уникальной, в мире нет аналогов. Об этом заявил президент РФ Владимир Путин на совещании по военной тематике в Кремле. При этом глава государства восхитился скоростью и результатом разработки Орешника. Достигнутые результаты и скорость разработки новой системы действительно вызывают гордость, восхищение, убедительно демонстрируют, что Отечественная школа ракетостроения обладает огромным потенциалом и способна решать самые сложные задачи по обеспечению безопасности и суверенитета России, подчеркнул президент. Слушайте, а что ваш каждый потенциал, это обязательно какие-то шаг назад? Понимаешь, чувак, если ты в какой-то зимней куртке случайно нашел какие-то потертые 100 рублей, это не значит, что ты стал богаче. Это значит, что ты распечатал какую-то свою последнюю заначку, После которой все равно придется думать, как жить дальше. Но пока ты можешь сходить и гордо пропить, гордись с собой. Особая гордость России. Орешник ущемил Запад в принципиальном вопросе. Комплекс Орешник ущемил Запад в принципиальном вопросе. Как оказалось, особая гордость России полностью создана на русских технологиях. Тут трудно поспорить. Я бы даже расширил ареал вашей гордости. Вы практически все свое создаете на русской технологии, на одной и той же технологии. На технологии украсты а потом не суметь даже скопировать или хотя бы закрасить этикетку. Вот такая у вас отечественная Технология уникальная, тут ничего нового. На месте падения новейшей в кавычках ракеты Путина нашли деталь от разрабатываемой с 1990-х булавы. Серийное производство этой ракеты идет с конца 2000-х годов. Это может свидетельствовать о том, что в ракете, которую применила в четверг российская армия, могут использоваться не такие новые технологии, как рассказывал российский президент в своем видеообращении. На одном из обломков видны два ряда цифр и букв, номера детали, присвоенные ей при производстве. С помощью этих данных журналист Радио Свобода Марк Крутов смог обнаружить на сайте госзакупок договор от 2000 2014 года на разработку рабочей документации для подготовки серийного производства запчастей для комплекса ЗК-30, другое название межконтинентальной баллистической ракеты Р-30 «Булава». Из закупочной документации также следует, что эта деталь изготавливается на швейцарском высокоточном сверлильно-фрезерном станке «Фельман Пикамакс-54». Ну, тут сразу две новости. Первое, что у меня опять нахмичило что-то с иностранными компонентами, и сделали не сегодня и даже не вчера. Тому що цей анало гавніт, він ізначально був міжконтинентальною балістичною ракетою, в якої з однієї сторони вони щось відрізали, з іншої сторони, що то, -то приліпили. А далі креатива навіть назвати це перезведення як-то пристойно, у них не вистачило. Ну, по воно хоча б взлетіло, ну, щоки вже можна понадувати. Песков назвал применение Орешника ответом на спровоцированную Западом эскалацию. По словам представителя Кремля, были применены западные ракеты с участием западных военных. Применение ракетной системы Орешник – это не эскалация конфликта, а ответ на нее со стороны Запада. Об этом заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. Так а в чем новость для Запада, я не пойму? Думаете, там не в курсе, что у России там еще завалялись какие-то ракеты, которые изначально были рассчитаны под ядерку? И одну такую ракету ну, вы как-то умудрились переработать на чуть менее опасную. И между ядерным ударом и неядерным у вас появилась еще одна какая-то такая условная прослойка. Ну так это скорее блеф, чем предупреждение. И на Западе это не хуже нашего понимают. Потому что кроме ваших же полызов, ну никто там как-то и не всплыл с примирительными или капитуляционными какими-то заявами. Да и у нас особой паники какой-то не наблюдается нет никаких орешников. У Зеленского отвергли появление у Путина нового аналогов нет. Советник главы Офиса президента Украины Михаил Подоляк утверждает, что удар по Днепру был нанесен не новой российской ракетой «Орешник». Новейшей ракеты средней дальности «Орешник», которой хвастается диктатор РФ Владимир Путин, на самом деле не существует. Со слов Подоляка, удар по Днепру на самом деле был нанесен классической межконтинентальной баллистической ракетой. Этим фактом Кремль нарушил международное соглашение о нераспространении и продемонстрировал миру свою недоговороспособность. Нет никаких орешников. В РФ. Это человек неадекватный, Путин, выдумывает себе какие-то названия, сказал советник. Не скажу, что так приятно цитировать этого персонажа, но на почти официальное заявление вполне сгодится. Мы что, думаете, не знали раньше, что у вас есть межконтинентальная баллистика? Кстати говоря, большей частью у нас-то на том же ж таки Южмашии изроблено. И думаете, мы не рассчитывали, что вы рано или поздно начнете по нам нею бросаться? Коли вже інших аргументів сильно не знайдеться. Та по нам вже стільки всього вашого прилетіло, що якщо пересчитати все це, в якісь условні орешники, то у нас тут не одна вже ваша орехова роща побувала. І ну, ви ж повинні бути в курсі, що западу, а те, що ви чимось новим, там, по нам пульнули, і може цього ні холодно, ні жарко. Там такі новості на себе давно ніхто не приміряє. Медведев, Орешник нанесет Европе неприемлемый ущерб. Зампредцев без России Дмитрий Медведев подтвердил, что ущерб от удара в ракетной системы Орешник по Европе будет неприемлемым. По его словам, сбить такие ракеты современными средствами просто невозможно. Поэтому, уверен Медведев, Европе лучше прекращать поддерживать Киев. То есть день-два прошло, и вы уже сами, я смотрю, так как-то не сильно уверены, но хотелку почему-то озвучила. Яка тоже, кстати говоря, ни грамму не нова. Ну секоз, здравствуйте. Європа сейчас должна испугаться. Прилетела то ракета по нам, и следующая, если шо, полетит тоже по нам. И Европа в своём отошении, вона достатньо меркантильна. У них тоже калькулятори имеются, им не трудно на них подсчитать, что все то, что вы выпоставили по нам, потом гарантированно же не полетит по ним. Вот так и просратем всю свою ядерную триаду, на эти той фейерверкові пугалки, які, ну, конечно, вони нас совершенно не радуют, но мы тут за три года войны уже, ну, на всякие такие надивились, и вы нам сейчас, кстати, здорово поможете, если вы и дальше будете борзеть на наших партнеров, просто укрепляя их мысль, что с вами по-людски нельзя не оставим даже кирпича!» Кадыров призвал ударить по НАТО. «Нужно показать Западу, что значит настоящая война. России следует нанести очень мощный удар по странам НАТО в ответ на их агрессивные действия. Пора в ответ на вражеские удары накрыть тротилом их тыловые военные объекты, чтобы камня на камне не осталось. Им там на Западе сидится, видите ли, тепло и достаточно спокойно. Так пусть почувствуют на своей шкуре, что такое настоящая война», — подчеркнул чеченский лидер. «А в ответ получить?» І самому на своїй шкурі відчувствує, що воно таке от, дійсно, настояча війна з НАТО, а не ота, от яка видумана вашою пропагандою. Бо, як каже наш підполковник середа, містоположення чоловіка легко определити по його заявленням. Чим глибше чоловік в тилу, тим грозніше його заявлення. А тут і, ну, і пугалки, і якої-то нової ніхто навіть не придумав. Все оце ми чуємо вже третій рік. в ответ на каждую партию помощи нам. Это уже ну, то такие обязательные фоновые шумы, которые лишний раз подкрасывают, что мы все на правильном пути. Володин, Байден, Макрон и Шольц должны понять, что у РФ есть чем ответить. Лидеры стран Запада должны осознавать, что Россия защитит себя и ей есть чем это сделать, заявил председатель Государственной Думы Вячеслав Володин, комментируя боевое испытание баллистической ракеты средней дальности «Орешник» посредством удара по объекту ОПК Украины заводу «Южмаш» в Днепропетровске. А, до этого вы ничего не знали, да? Особенно Байден и Шольц. Яким або після Нового року мирова геополітика може вже стати просто якоюсь неактуальною. І ми, кстати, повністю розчинуємо, що к тому времени наш арсенал ракет поповниться ще й німецькими таурусами. І коли вони кудись полетять, я вам от просто обіцяю, ми отакі гримаси, як ви, корчити не будемо. Вони просто полетять і все. І кудись прилетять. І Путіну після того ну, прийдеться знову йти риться в дедушкиному кіно-чуланчики і придумати якісь нові-нові угрози. А чуланчик все пустишь это мои, пустишь А миру все не пугатиматься и не пугатиматься. Как бы той и Путин в своем бункере свои дрябли орешки не перебирал.